Всем привет! Решили прогуляться по осеннему лесу, но немножко не успели, листва уже опала, и вот как вы видите, одна желтая береза и зеленые елки. Тем не менее, прогулка получается очень интересной. Давно не была в живой, скажем, природе, а так только городские условия. И просто хочется подышать и посмотреть, что да как. Листья, как видите, все уже на земле. Ни ягод, ничего нет, грибов тем более, потому что тут поселение недалеко. Можно просто пройтись по всяким кочкам, потренироваться в равновесии, ничего себе не сломать и пойти пить горячий чай. Пока-пока!